Я вас приветствую на канале Гурон. Сегодня я хочу показать вот такой вот, так сказать, вот сетевой фильтр. Сейчас я там поближе все покажу. Так, вот подключать будем через предохранитель. Это я вилку сделал вот к нему, вон видите, подсоединил, это от вилки идет, чтобы проще было. Вот они контакты, там высокое напряжение, но оно уже не переменное, но оно постоянное. Я его выпрямил вот этим диодом обычным. Там кнопка, чтобы не отставала, изоленты задел. И снизил ток резистором. Так, а сейчас я покажу, как он работает. Так, сейчас я включу питание. Так, вот смотрите, первое. Лампочка сейчас будет гореть. Вот такая лампа. Вот. Смотрите, лампа горит. Прям в руке. Вот смотрите. Так. Ну, сейчас самое интересное. Как лампочка горит от конденсатора. Сейчас я тут поближе пододвину. Так, сейчас я заряжу конденсатор. Так, нет. Все, я зарядил. И смотрим. Вот конденсатор, вот лампа. Смотрите. Лампа загорелась от конденсатора. И неоновые также горят. Вот. Так. Сейчас вот так вот замкнем. Это слабый был. А сейчас я хочу зарядить этот конденсатор на 350 вольт. Ну и разрядить, конечно же, его. Сейчас. Опять перепутал. Вот, смотрите. Вот контакты конденсатора. Берем к одному и ко второму. Слышали взрыв? Слышали взрыв? Это от конденсатора такой был. Вот он, такой мощный конденсатор на 350 вольт. Вот такой конденсатор. Это он бахнул. Вот. Лампы такие, предохранитель. Вот такая простая схема сетевого фильтра. Чтобы работать безопасно. То есть тут плюс и минус. Всем спасибо за просмотр. До свидания.